У коммунальщиков настала пора большого ремонта. В планах Омскводоканала за летние месяцы заменить километры старых канализационных и водопроводных трасс. Средства на эти цели уже выделены свыше 322 миллионов рублей. Канализационный коллектор вдоль дороги, ведущих к поселку Светлый, одна из первоочередных задач для ремонтников. Железобетонные трубы давно отслужили положенный им срок. Необходима их полная замена. Но остатки старых труб будут использованы в качестве своеобразной опоры для труб современных полиэтиленовых. Технологией предусмотрено разрушение коллектора, то есть чтобы был соблюден уклон, ради чего это все и делается. Новая труба, то есть полиэтиленовая, будет уложена как раз на основание старой трубы, что будет являться и футляром, уже опять же, действующей полиэтиленовой трубы. В рамках ремонтной кампании предстоит заменить 1,5 километра трассы. Но на привычной жизни жителей поселка Светлый это никак не скажется, уверяют специалисты. Водоотведение осуществляется в штатном режиме. Кроме того, новая труба из современного материала позволит гражданам надолго забыть о порывах, а аварийным бригадам Омскводоканала о трудоемких ремонтных работах. Намечено до 50 и 100 лет. Без механического воздействия. Если не повреждать, ничем не повреждать, то она пролежит, может, и 100 лет. Не менее масштабная ремонтная кампания ведется на объектах очистных сооружений канализации Омскводоканала. Раз в 5 лет все системы очистки проходят капитальный ремонт. В этом году поочередно будут отремонтированы каждая из 4 аэробных установок, которые используют для очистки стоков активный ил. Его положительное воздействие на сточные воды неоценимо, признаются специалисты. Однако на работе очистных агрегатов ил сказывается отрицательно. Современная технология. Она дает высокую защиту бетонных сооружений. А поскольку здесь среда очень агрессивная, то есть здесь собрана практически вся таблица Менделеева, сами понимаете, что бетон, естественно, разрушается. Ежедневно на очистные сооружения Омскводоканала поступает до 500 тысяч кубометров сточных вод. Проход через аэротенки – лишь один из этапов очистки. Биологическая очистка дальше идет на вторичные отстойники, идут на третичные отстойники. И происходит их обеззараживание хлором и сброс в реку Иртыш. Качество очищенной канализационной жидкости гораздо лучше, чем вода в Иртыше. Такое заключение сделано специалистами местной лаборатории. Масштаб проводимых работ требует и столь же внушительных финансовых вложений. Свыше 322 миллионов рублей Омскводоканал планирует потратить на капитальный ремонт всех своих сооружений и трасс в этом году. Еще 204 миллиона будет освоено по программе реконструкции и развития.